Почему одна капля молока может угробить кофемашину? Если вы хотя бы раз делали капучино и не промыли, например, капучинатор, через 48 часов в трубках начнет образовываться слизь. Белки сворачиваются, появляются отложения и дальше только хуже. Через пару недель неприятный запах. Плесень, забитые клапаны, каналы. А через 2-3 месяца не удивляйтесь, если помпа перестанет, например, тянуть. Или капучинатор просто скажет «я пас». Особенно часто с этим приходят владельцы Мелита, Крупс, Проксима еще бывает. И знаете, в чем ирония? Кофемашина остается цела, но капучино вы уже не сделаете. Так что промывать нужно не когда-нибудь, а именно сразу. Это не просто гигиена, это профилактика ремонта.